I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gone, live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life, I'm crazy, I'm bad. Doing no cap, only God wants you better go, live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad, shit by my shoulder, cause they treat me like an outcast. мы сегодня провожаем э, нашу команду запорожскую на запорожце в запорожье э, команду на ралли Монте-Карло это впервые с э, 1911 года э, у нас э, участвует украинская команда и участвует она на автомобиле, собранном в Запорожье на заводе Коммунар. автомобиль ЗАЗ 966. Какого он года выпуска? 71 -го года 71 -го выпуска. 1971 года выпуска, да, на год mm -hmm. старше меня. Так что желаем что, команде победы прежде всего, да. Компания Спасибо. Прогресс очень, так сказать, постаралась подготовить эту команду. Желаем успеха и пусть имя и Семьи Корчунов и Степана Ивановича, кубок которого будет разыгран на одном из этапов ралли. Будет пронесена наша команда через всю Европу. И мы победим. Однозначно. Вам дороги и победы. Спасибо большое. Успехов. Со да. своей стороны от имени команды хочу поблагодарить в первую очередь весь город, руководство, конечно, компанию «Прогресс», весь, весь ваш коллектив. Вот форма теперь у нас есть. Она теплая. Огромное спасибо и за поддержку, за понимание, за то, что вот креативно так подошли к вопросу. И, на мой взгляд, идея создания Кубка, она может стать традиционной. Мы не только один раз можем такое сделать, мы можем проводить такие мероприятия и каждый год. И это будет символическим таким внос, ну, вкладом в развитие истории и поддержку. Всего, что делалось до этого, нашими родителями. И это нужно помнить. А значит, тот, кто помнит историю, у того есть будущее. Так что будем Спасибо повторять. Большое. Успехов. Да. Ура! Увидимся! Роман, а скажите, пожалуйста, почему именно Запорожец, почему именно 966, насколько я знаю, это 966 В? Да, это именно 966 В. Э, скажу, ну, расскажу небольшую историю. Дело в том, что э, первые мои впечатления вообще от родителей э, досталась мне такая вот картинка. Э, не знаю, сколько мне тогда было лет, потому что я много раз спрашивал и у папы, и у мамы, они не помнят. Ну, где-то лет 7, максимум 8, э, мы ехали на таком же автомобиле э, в, на Черное море. В советское время практически все семьи военных считали за э, необходимое своих детей вывести хотя бы раз на море. И у нас был именно такой автомобиль. Моему дедушке за заслуги перед Родиной э, был вручен такой автомобиль с Обесом. И я помню себя на заднем сидении Такого автомобиля 71 -го года выпуска Зеленого цвета ЗАЗ-966В Потому что это была машина временная И именно с такой комплектацией Двигатели их производили э, Как переходной период Потом они пошли уже с сороковкой Поэтому был выбран и Я в Украине долго искал эту машину Потому что той машины у меня только есть документы И через пару лет поисков Я нашел именно такой автомобиль тоже у дедушки, и он мне с удовольствием его как бы ну, уступил за недорого. Потом мы его уже долго восстанавливали. Кстати, есть такая информация это от Степана Ивановича о том, что всегда Запорожец, новый Запорожец стоил тысячу бутылок водки. Это правда. То есть очень много лет это получалось то ли специально, то ли не специально, но как 965, так и 966, они четко соответствовали тысяче бутылок самой ходовой столичной водки. А сколько здесь лошадиных сил? Потому что ставились и тридцатки, и сороковки Здесь тридцатка, да? Здесь стоит тридцатка с небольшой доработкой Потому что нельзя ничего, ни карбюратор менять Ни систему э, подачи топлива Ни систему выхлопную э, Здесь стоит небольшая система э, Стоит коммутатор в, э, С электронной системой зажигания Но при этом внешне Все сохранилось в оригинале То есть я думаю, что здесь где-то около 32 лошадиных сил Может там 33 максимум а какая крейсерская скорость вот вы сейчас его уже 70 км в час 70 км в час да. а максимально вы могли разгонять больше 80 не разгонял да. я берегу машину потому что все-таки здесь на первой и второй передаче нет синхронизаторов как бы тормоза одноконтурные Здесь стоит полностью оригинальная система, один цилиндр и, пол, и все питает всю, всю как бы тормозную систему, поэтому это достаточно рискованно на таком автомобиле, как бы там гонять на больших скоростях. Но зато это полностью оригинал. Кстати, по поводу тормозов, у нас есть такая история. У нас у Степана Ивановича Кравчина был лично 965, и он относительно недавно его купил. Сейчас подарил нашему машиностроительному университету. Но когда-то был файтоном проведен сбор, и нам предложили поучаствовать. И мы этот, на этом Запорожце ехали. И я хочу сказать, да, первое это тормоза. Тормоза После... у этих автомобилей сделаны не для слабонервных. То есть э, они на самом деле тут нужно предусматривать, что э, заранее начинать останавливаться и может быть даже коробка передач. Хотя общем, это тоже сложно сделать. В общем, покупайте автомобиль Запорожец для прагматичных и, людей и участвуйте в Ралли Монте Карло. Роман, желаем удачи воде. вам. Спасибо, большое.